Вас приветствует компания «Московский ремонт». Мы рады сотрудничеству с вами. И сегодня мы покажем вам один из наших объектов. Это двухкомнатная квартира, 64 квадратных метра. На данном объекте были выполнены следующие виды работ. Возведение межкомнатных перегородок согласно дизайн-проекту. Штукатурка стен под маяк с последующим выниманием маяков из стен. Электромонтажные работы. Шпаклевочные работы под покраску с применением паутинки. Разведением сантехтруб. Отопление. Установлен аквасторож. Возведены гипсокартоновые потолки одноуровневые на металлокаркасе. Стены покрашены краской Делюкс Бриллиант. Залита стяжка М300 с добавлением фиброволокна. Уложена паркетная доска. В санузлах уложена плитка трех видов. Мозаика, плитка 3D и бесшовная плитка размер 80 на 30. В туалете установлена инсталляция. Принудительная вентиляция. Монтирован радио. В ванной комнате также уложена плитка трех видов. Мозаика, плитка 3D и плитка размером 80 на 30, бесшовная. Установлена металлическая ванна 70 на 170. Установлен смеситель с тропическим душем и отдельной лейкой. Монтирована стеклянная перегородка. Установлено зеркало с подсветкой. Умывальник с навесной тумбочкой. Рядом пенал. На стене установлен электрополотенцесушитель. В ванной уложен электромат, электрический пол теплый. На потолке гипсокартон с принудительной вентиляцией, радио и точечные светильники. На потолке плинтусов нет. В комнате уложена паркетная доска, стены покрашены краской Делюкс Бриллиант, синий цвет и голубой. В комнате монтирован кондиционер. Потолок одноуровневый с точечными светильниками и по центру люстра. Карнизы электрические. Подоконники искусственный камень.
батареи. Под батареей мы делали ниши. Батареи у нас рояль. Биметаллические. На балконе у нас покраска, паркетная доска, потолок гипсокартоновый.